King Solomon's rings bore the inscription, "All will pass." By contrast, I want to draw attention to how time and its moral implication is in fact turned back. Time cannot vanish without trace, for it is a subjective, spiritual category. And the time we have lived settles in our soul as an experience placed within time. In a certain sense, the past is far more real, or at any rate, more stable, more resilient than the present. The present slips and vanishes like sand between the fingers, acquiring material weight only in its recollection. En gång för mycket länge sedan, förstår du, så var det en gammal munk från ett ortodoxt kloster. Pamve hette han, som planterade ett torrt träd på ett berg. Just så här. Och till sin lärjunge, en munk som hette Ioan Kolov, sa Pamve att han skulle vattna det där trädet varje dag tills det fick liv. Alltså klostret berättelsen går här. Что ты рассказываешь? Берета, да, хер, бойкин. И говоришь про систему. Берета, ром системе токсо. И потом после этого он говоришь, вот видишь, как красиво, прямо экибары, только не по-японски огромные. Экибана сова. Да. И в это время подъезжает. Кричит издали этот. Дору пар отто. Который кричит и. Det är vackert, va? Alexander. Det är som i Japan. Ickebana. Jag är bjuden hem till dig ikväll för att gratulera på födelsedagen. Det är en stor ära för mig. Och när han går ut för att ställa en fråga om Gud. Och sen när du frågar om guden. Då säger du что не могу. Då säger du. Не имел честь быть представленным. Не желаю продолжать разговор. Alltså du vill undvika samtal. Вот в этом направлении. Gud givet dig lycka. Vad har du för förhållande till Gud egentligen? Inget alls, jag är rädd. Vad menar du med det? Вот он туда сел. Så då sätter du. И стал ездить на велосипеде. Och cykla här runt honom. Вот так. Så här. Так, а вот иди, а ты иди. Эрна, проси. Эрна, ты иди. Вот он говорит хар. Вот, а ты вокруг них ездишь на велосипеде. Вот так. А ты идешь туда. Понимаешь, да как? Как угодно. А то хер шум хельстан, Аллан. Мне кажется, что кино единственное из искусств, которое оперирует понятием времени. Речь идет не о том, что это искусство развивается во времени. Развивается во времени и музыка, и театр, и балет, и другие виды искусства можно назвать. Но я говорю о времени в буквальном смысле слова. Ну, что такое кинокадр, который начинается с момента, когда мы говорим «начали» и кончается, когда мы скажем «стоп». Что это такое? То есть это фиксация реальности, фиксация по существу времени. Фиксация и практически это консервы времени, которое мы можем просматривать теоретически бесконечно. Ни одно из искусств не может зафиксировать время, кроме кино. По существу, что такое фильм? Это мозаика
из времени. Они начинают, они разговаривают и идут все втроем. А то там pratar alla tre. Даже быстрее, мы быстрее поедем. What is the essence of the director's work? We could define it as sculpting in time. Just as a sculptor takes a lump of marble and, inwardly conscious of the features of his finished piece, removes everything that is not part of it, so the filmmaker, from a lump of time made up of enormous solid cluster of living facts, cuts off and discards whatever he does not need, leaving only what is to be an element of the finished film, what will prove to be integral to the cinematic image. Хотите, чтобы они были темнее или что? Нет, это вот насчет темноты. Нет, я не думаю. Ты тебе дома? Это слишком, да. Too much. Это слишком. Вчера сама по себе она красив. Ты знаешь, что... Он его фильм. Единственное, что мне не нравится вот этот цвет. Фарин тебе дома. Мне очень не нравится красный. На вот этих подушечках или на самой софе? И на подушечках, и на софе. Обода. It's very important and at the same time very hard to make set designer and cameraman and for that matter all the others working on the film into partners, collaborators in your plan. It is essential that they should not be in any way mere functionaries. They have to participate as creative artists in their own right and be allowed to share in all your feelings and thoughts. Это хорошо. För då liksom, ja, och i den färgen till exempel. Inte kanske. Было бы хорошо, по-моему. То есть был бы контраст такой между деревом. Контраст. Проверить контраст. Precis. Och då skulle man kunna ta samma på stolarna som på soffan. Тогда то же самое можно сделать, что на стуле, то и на... Очень хорошо. Это очень хорошо. Det är väldigt vackert glas i den där soffan. И в окнах там могут быть рефлексы. Och där kan man också ha speglingar överallt. Или, может быть, ничего. Тебе нравится? Вот, вот, может быть, ничего мерцать будет, конечно. Я тикта, что это было фейнт, но я тикта, что можно было сварта на лите, можно немножко почернить, чтобы было рен. Надо принципиально решить вопрос, понимаешь? Вообще, конечно, на темном фоне это очень красиво. И мёрк бакгрунд. Лампа. Нет, нет, очевидно, если тут темные стены, в принципе, то лучше, если бы вообще. Хорошо. Сохнет не матта, сюда, чтобы тут лега на... Это зеркало тоже мы сможем, да, как-то перемещать, как красивое зеркало. Да, это яттеснюк, спеги. И он любил работу сам по кадру. Он приходил все время на строительство декораций. Он выбирал натуру. Он выбирал интерьеры. Он выбирал мебель сам. То есть при обычных работах режиссера это делают все ассистенты. Делает второй режиссер, как у нас, например, в Москве. Здесь нет этой должности второго режиссера. Я не буду об этом говорить. Кстати, работала я им в течение всех картин Андрея, его помощником. И он очень тщательно, буквально просто скрупулезно выбирал любой цвет, цвет платья актрисы, цвет волос, грим. То есть он присутствовал всюду. И вот результат этот, по-моему, очень очевидно виден на экране. Более того, конечно, я говорю сейчас о мелочах, которые кажутся мелочами, но это не мелочи. В общей атмосфере потом фильма это очень ощущается. Не потому, что он не доверял людям, не потому, что он не хотел, чтобы кто-то за него сделал. Просто он считал, что то, что он может сделать сам, он должен делать сам. Мне хотелось бы прочитать цитату из дневника Андрея.
которую он написал 25 марта 1985 года. «Никогда не беспокой другого тем, что ты можешь сам сделать». Это очень важная цитата, о многом характеризующая его. Он так жил и в личной жизни, и в работе. Видите, мы могли бы даже и как-то по диагонали встать. Мы кунды стосуя диагональ токсо. Как угодно. Хичом хельс. То есть, смотри. Здесь нет особенно много окон. А, окон мало. Так мы, пожалуйста, мы могли бы здесь встать. То есть и вот этот стол развернуть и сделать его таким, в центре композиции. И миттено. Вот такая, может быть, меланхолический такой должен быть. Значит, для этого хорошо иметь вот этот интерьер со старым, со старыми мебелью, со лампой. Но это хорошо, что он интерьер с гамла меблина и лампой. Чтобы сразу какое-то возник ощущение, такое ностальгическое ощущение. Да, коммер, он сюда ностальгиск. То есть давай, как угодно, посмотри на что. Значит, тебе вот больше нравится вот это направление? Потому что тут есть окна и потому что темные стены, да? И темные стены, да? Och mörka väggar. Так, ну-ка поставь на первое вот это кики. Си, ампок. Си, ампок, ампок. И... Up. It was getting duskier, but not darker. It was as though one could almost feel the age of the day, the unnatural delay of darkness that should have set in long ago, but still had not. Alexander sat in an armchair by the window in the living room and leafed through a thick monograph on old Russian icons. The pages rustled, gold glimmered, the whiteness of ivory, the purple fire-like folds of clothing, the ochre-colored cliffs, fragments of an imaginary, fantastic architecture shone through. Titta i kameran, ska jag säga. Guarda. Så det är bra, eller? Jag ska bara se om... Kriva, det är kriva också. Det är på snitt. Ja. Вот если просто было бы вот так. Только вот так. Но он не смог, ему трудно, понимаешь? Он не может плечом... Во-во-во-во-во-во-во-во-во. Да-да-да-да-да-да-да. Так, значит, должны быть занавески, да, колебаться. The cinema image is basically observation of life's facts within time, organized according to the pattern of life itself and observing its time laws. Observations are selective. We leave on film only what is justified as integral to the image. The image becomes authentically cinematic when, amongst other things, not only does it live within time, but time also lives within it. Förr var det precis som du säger. Men sen gossen kom till världen så blev allt förändrat. Jag är inte med samma förstås, undan för undan. I takt med att han växte upp. Jag är väldigt bunden till honom. Теперь сделаем кики. Сделаем так, чтобы за картиной близко, находясь к этой картине, можно было ходить. Да, чтобы актеры могли вот так передвигаться. Это возможно? Это теперь, потом, когда встанет отец, ты будешь вместе вот так. Потом ты выпрямилась. Sen står upp. Vänder dig. Och går dit. Svala sami tak i delar det. Och gör något med håret som han, du vet. Men levde gjorde man ju. Och inte så illa heller.
Eller efter din replik så. Вспомнил этот текст. И даже добавил, такой текст надо добавить. Как это там сказано? Och sen säger du, vad är det man säger? Liksom, du lägger till. Mitt frihetsbehov. Да. Как это там сказано? Вот это обязательно надо сделать, видишь, он вспоминает. Ja, du försöker komma ihåg, liksom, vad är det det? Чтобы было понятно, что это не его мысли. Ja, för att man förstår att det inte är dina tankar, utan att du citerar. А, как это там? Ja, du gör så här och säger. Вот повернулся. Och hur är det, liksom? Пошел. Vad är det man säger? Mitt frihetsbehov är så stor att om jag plötsligt nekades tillträde till någon liten vrå i Indiens länder så skulle jag känna mig instängd. Och så länge jord och himmel är fria på annat håll kommer jag inte att välja på en plats där jag måste gömma mig. Vi måste göra det tak, så att Adelaide det borde stå. Search as a process, and there's no other way of looking at it, has the same bearing on the complete work as wandering through the forest with a basket in search of mushrooms as to the basketful of mushrooms when you have found them. Only the latter, the full basket, is a work of art. The contents are real and unconditional, whereas wandering through the forest remains the personal affair of someone who enjoys walking and fresh air. Посмотреть на него очень быстро, вот так, повернуться, смотри, вот так, войти, вот так, и повернуться, да, и повернуться, медленно повернуться к нему. Ага, and first looking at Alan, but very quickly, and then slow movement of head, looking at him, стал смотреть туда, and then you're looking somewhere with him. А он все время туда смотрит. And you just straight. I have to say that for me, the difficulties connected specifically with the conception of a film have little to do with its initial inspiration. The problem has always been to keep it intact and unadulterated as the stimulus for work and as a symbol of the finished picture. There is always a danger of the original conception degenerating in the turmoil of producing the film, of being deformed and destroyed in the process of its own realization. The film's progress from its conception to its eventual printing is fraught with every kind of hazard. These have not only to do with technical problems, but also with the enormous number of people involved in the process of production. Jag tror hotellet får slaget om de ska servera oss lunch, men vi ska fråga det. Gud vad vi har att göra på den här. Jag hoppas att den inte kommer i bild imorgon. Försök då att de här bilderna blir inifrån huset och ut. Bönderna och kossorna är aktuella också. Måste få tag i den jävla Henriksson. Och så den här hasselbladan. Ja. It's no exaggeration to say that at every turn there is a risk that the director may become a mere witness. Observing the scriptwriter writing, the designer making sets, the actor playing, and the editor cutting. That is, in fact, what happens in highly commercialized productions. Skådespel, actors can go and eat, please. Måste bara se med exponering. Den här bilden kan vi ta på Gärdet, eller filmhuset. 152 när han går in. Otto går in och 160 när han kommer efter. Först ser man ett stort brev och så står det Katinka Farah går och presenterar och så står det Andrei Tarkovsky och sen så börjar. It is possible to move mountains when the people working together to realize the conception of the film, all with their different characters, temperaments, ages, and life histories, are united as one family and fired by a single passion. If a genuinely creative atmosphere can be built up in the team, then it ceases to matter who is responsible for any one idea, who thought of that way of doing a close-up or panorama, who first devised a lighting contrast or camera angle.
men vi ska ta det här nu så fort det går. Alltså, vi ska inte vänta tills... Nej, nej. Så först ska vi ha alla telefonstolpar upp. Alla upp? 6 stycken. If I see anything at all before shooting, if I envisage anything, then it is the inner state, the distinctive inner tension of the scenes to be filmed, and the psychology of the characters. But I still do not know the precise mold in which it will all be cast. I go onto the set in order to understand by what means that state can be expressed on film. And once I have understood that, I start shooting. Как бы здесь оправдать то, что вот он не оставляет эту картину на... А это входит внутрь. We must justify somehow why he doesn't leave this map somewhere there, but he takes it inside. Давайте сделаем так, что... Сделает так, что, подойдя к двери, вот где-то в этом месте... Somewhere here, while you're walking, with the map. Отто захочет как бы ее оставить здесь. You will try to leave it here, like you. Почти спустил. Almost. И Аделаида сказала: нет, давайте в комнату, пожалуйста, в комнату. But Adelaide says, not here, inside. В комнату. Конечно, было бы хорошо, если бы это произошло перед ее репликой. Боже мой, какая прелесть! Как раз тут же. It would be good if you said this before your line. Oh, so beautiful! It's so beautiful. It's got to go inside. It's so precious. Yes. Yes. Да, она как будто говорит, ой, какая ценность. Я не хочу здесь. Да. Нет, это alls. Den äkta, det är ett original. Hur kan man väl? Inte möjligt. Åh, vad den är vacker. Vi måste bära in den. Sätt igång. Ja, men det här är ju en alldeles för dyr present. Jag vet inte om jag verkligen kan. Nej. У меня память обладает довольно странным свойством. Я запоминаю только то, что мне нужно запомнить. Я никогда не помню того, что мне могло бы повредить, что мне могло бы помешать. Это еще идет не о бессовестности моей, а скорее о как-то от такой свойстве памяти, так сказать, которая выборочно, так сказать, фиксирует какие-то вещи, независимо от моей воли, независимо от меня. Я бы не хотел сказать, что у меня очень хорошая память. Скорее наоборот, я мало что помню конкретного. Но у меня очень сильная эмоциональная память, на мой взгляд. Я скорее запоминаю состояния какие-то психологические, чем встречи людей, обстоятельства. Interested in the development of the plot, in the chain of events. With each film, I feel less and less need for them. I have always been interested in a person's inner world. And for me, it was far more natural to make a journey into the psychology that informed the hero's attitude to life, into the literary and cultural traditions that are the foundation of his spiritual world. Which of you have done this? The Lord's. I am interested in man, for he contains a universe within himself. And in order to find expression for the idea, for the meaning of human life, there is no need for a backcloth crowded with happenings. Thank you.
что в 3-4 кадрах будет ходить вокруг нее. Вот, я не знаю, это может быть слишком неестественно. То есть как лучше? Может быть, даже лучше, что действительно, что мы увидим ее на переднем плане, а он будет ходить в глубине. Причем на каком переднем плане? Может быть, даже на переднем плане она в рост видна, понимаешь, целиком. А он ходит там, за ней. Может быть, даже хорошо. Посмотрим. Ну, это было бы хорошо. А потом мы взяли обратную точку, видели бы ее крупный план. Один раз только лицо ее увидели. Здесь очень важно как-то ее сдержанно показывать. Как-то немножко таинственно, немножко ее... И очень такой хороший крупный план в конце, в смысле, с глазами, с хорошими, увидеть. Когда она говорит, не выдавайте мне, прощайте. Я Конни. Больше склонен как-то относиться к миру эмоционально. То есть я скорее созерцательно склонен относиться к действительности. Я ее не столько думаю по поводу нее, сколько стараюсь ощущать ее. Я к ней отношусь скорее как животное, как ребенок в большей степени, чем взрослый, зрелый человек, который умеет размышлять по поводу жизни, умеет делать какие-то выводы. The actor has to be in a psychological state that is impossible to feign. And what cinema demands is the truth of a state of mind that cannot be concealed. The director has to induce the right state of mind in the actor and then make sure that it is constantly sustained. And the actor can be brought to the right state of mind by various means. It could depend upon the circumstances of the set and on the particular personality of the individual actor you are working with. Possibly appeal to him almost like a baby. Okay. Yeah, very good, yeah. Then, when I'm down, do you want me to begin crying? Or do you want me to stay until another moment and then start? Нет, это нужно уже в каком-то состоянии, в таком. Никаких начала, конца, уже на каком-то накале должно быть потом продолжаться. It's not a question of beginning or end. It must be already the same sort of kind of, you know, tension. На каком-то уровне уже накаленном, да. When I kneel down. Значит, когда я на коленях с ним. Because there's another moment later. Потому что еще потом момент будет позже. The one thing a film actor has to do is express in particular circumstances a psychological state peculiar to him alone, and to do so naturally, true to his own emotional and intellectual makeup, and in a form that is right only for him. I don't mind in the least how he does it or what means he uses. I don't feel I have the right to dictate the form of expression his individual psychology is to take. She's going up and I'm going down. It's not easy, Victor. It's not easy. But I've got to make it, yeah, any, it, all, lots of movement. Molto. Ska hon röra sig mot mig eller från mig? Mot mig eller från mig? Because it's, if she's moving from me, I be that like this, and if she's moving towards me, I'll be like this, you know. You are showing her sitting like this, you know. Then she has to come towards me.
По-моему, она просто его завалит. Понимаешь, вот как она. Ага, we do like она that. Она просто завалит. We do like that, that she will sort of on you. Yes. She will sort of. That's what I meant. Да, вот я имел в виду, что она на меня завалится. Я хочу тебе показать движение. Мне кажется, I want to show you. Что, в конце концов, она его вот так завалит, понимаешь? А он ее хочет помочь. Понимаешь? И повернет, и все. And then you то есть она будет идти на пол. She's sort of, you're sort of gliding on the floor. И его отталкивает. Yeah. And you push him. Отталкивает, понимаешь, и уйдет. Yes. И тогда он позволит ей yes. лечь на пол, но подложит ей руку вот так. And then he will allow you to lie on the floor. Susanna! Listen! Julia, come on back! Oh, Alexander, don't you even understand? Julia. Julia, gå och hämta svarta väskan och stolen till piano. It can sometimes be a grave drawback for the actor to know the director's plan too well at the start of shooting. It is for the director to build up the role, thus giving the actor total freedom in each separate section, a freedom that cannot happen in theater. If the film actor does construct his own role, he loses the opportunity for spontaneous and involuntary playing within the terms laid down by the plan and purpose of the film. Please. Gås och sover. Jag får absolut inte väckas. Don't take this or make this sort of. He drank some more brandy in the dark, after which he felt nauseous and dizzy. Then he fell to his knees, folded his hands, and trying to fix his gaze on the black peaks of the immobile trees, began to pray for the first time in his life. For the first time, really praying. Вспоминаю, так быть более свободным, понимаешь, где-то повернуться можешь спиной и так далее. Да, Америкино. А мизансцена такая грубая, такая. Ты уходишь туда. Пошел. С этим стаканом. И пусть он останется в руке. И вот немножко чуть тут встанешь. А, может быть, даже вот там. Посмотрим. Взгляну на картину. Начал вспоминать слова. Он может вспомнить, что-то начал бубнить, что, и мы, чтобы мы даже не поняли, что он делает. Ага, så det blir en sån känsla att vi inte fattar vad du gör. Ты встал на колени не для молитвы, а встал на колени просто. Jo, att du ställer dig på knä inte för att be, utan du vet inte varför. For an actor to be effective on the screen, it is not enough for him to be understandable. He has to be truthful. What is truthful is seldom easy to understand, and always gives a particular sense of fullness, of completeness. It's always a unique experience that can neither be taken apart nor finally explained. Fader vår som är i himlen, helgat vare ditt namn, tillkommer ditt rike. Mm.
Herre, fräls oss i denna förfärliga stund. Låt inte mina barn dö. Inte mina vänner. Min hustru. Viktor. Alla som älskar dig, tror på dig. Alla som inte tror på dig. Ну, не надо режиссировать, по-моему, совершенно. Он прекрасно все сам знает, что ему нужно делать. Во всяком случае, мы с ним работали, и мне казалось, что мне не приходилось как-то проявлять какое-то усилие, волю для того, чтобы куда-то его направить в определенном направлении. Просто я рассказал ему, рассказываю, что я думаю по поводу персонажа, что я думаю по поводу всего замысла в общем. И для этого достаточно, для того, чтобы Рон уже знал, что ему делать. То есть у меня такое впечатление, что мне никогда не было трудно общаться в этом смысле с Эрвином. Так сказать, он прекрасно... Конечно, нужно объяснить, всегда нужно объяснить актеру, чего ты хочешь сказать своим фильмом или его характером, и что означает его, этот персонаж и так далее. Но мне кажется, что это нетрудно. Поэтому мне никогда не казалось, что с Эрвином трудно работать. И вообще мне казалось, что мы с ним работаем. В любом случае лучше. И вот тут требуете же, что сразу возникает зеркало. Вот что здесь требуется. Да, behövs att spegeln ska gå här. А мы куда-то едем, в пустоте. Och vi annars åker vi ton, du vet, Не знаю. Что-то не то, не могу понять. Då får vi ändra det där visserligen, men det kanske går. Anna Daniel, kom nu, så ska vi ta upp den där lampan. Ettan där uppe, alltså. Och nu kommer den där in. Snart. Nu ser du. Vad ser du? Är det bättre? Я в принципе лучше. Так, и вот это... I'm sorry. Теперь вынимаю из-под тебя. Оп, сам. Эй! Vill du lyfta liten part of your body? The director, to build up a mise-en-scene, must work from the psychological state of the characters, through the inner dynamic of the mood of the situation, and bring it all back to the truth of the one directly observed fact and its unique texture. Only then will the mise-en-scene achieve the specific, many-faceted significance of actual truth. It's good now. She will try from the beginning. Just a bad dream. All go away now. That's it. It has often been pointed out, quite rightly, that every art form involves editing, in the sense of selection and collation, adjusting parts and pieces. The cinema image comes into being during shooting and exists within the frame. During shooting, therefore, I concentrate on the course of time in the frame in order to reproduce it and record it.
Assembly, editing, disturbs the passage of time, interrupts it, and simultaneously gives it something new. The distortion of time can be a means of giving it rhythmical expression, sculpting in time. Nej, nej. Vad är det? Nu går det strax över. Vem är det som har skrämt dig så? Alexander. Editing is no more than the ideal variant of the assembly of the shots contained within the material that is on the roll of film. In a curious retroactive process, a self-organizing structure takes shape during editing because of the distinctive character given the material during shooting. The essential nature of the film material comes out in the character of the editing. There is a blooming bird cherry to be provided, growing in the yard, and under it there is a stack of wood against which Alexander leans his bicycle. Flowers from the tree fall onto his damp face and soiled clothes. A small flock of bleating sheep runs away when Alexander arrives. Vi kan försöka ha fåren längre ner. Men att du tänker på att du inte försöker skrämma dem ditåt utan neråt. Det enda jag tänker på är vilket håll de kommer att skrämma mig. Det är jag mest rädd för. Ja, jag vet. Erland, vi ska ha lite på den andra sidan. Det ser ut som torr skit. Det ska väl ligga i pölar som vanligt. Ja. Pagadi. Vänta där. Erland. Кому мне объяснять? Не вам же объяснять, как выглядит облитое цветами дерево чучеревок здесь, в Швеции. Все же знают, как это выглядит, понимаете? А все на меня смотрят с некоторым недоумением. Как будто... Это совсем не так. Ну, вы в самом деле. Вот я вчера специально ездил за город. Вчера. Специально ездил за город смотреть, как выглядит дерево. Оно стоит белое, как невеста, понимаешь? Красавица вот такая стоит. А это нет. Вчера это было. Я видел вчера. Это не неделю тому назад, а вчера. Так, убирайте все это. Вообще, все. Трубу, все, как можно быстрее. 10 минут на то, чтобы все убрать, очистить помещение от этого. Все. Та борт хела трэдет, алт рэрет, алт. Ви хор инте сид, ту борт алт хел. Thank you.
He went back to the front door and knocked. Nobody answered. After a few minutes, when he had almost given up, somewhere deep inside the house, floorboards squeaked. Steps were heard. A strong, flickering light appeared in the little window by the entrance, and Alexander heard Maria's sleepy voice. Делится, так сказать, на режиссеров, которые делают два типа картин, в принципе. Одни пытаются имитировать мир, в котором они живут, воссоздать мир, который их окружает. Другая часть режиссеров создают свой собственный мир. Är det någonting som har hänt? Те, кто создает свой собственный мир в кино, как правило, являются поэтами. Это Брессон в первую голову. Это Довженко. Это Мизогучи. Бергман. Бунюэль, Куросава. И, как ни странно, в общем, все наиболее крупные имена современного кино. Именно поэтому им так трудно прокатывать свои картины. Потому что зритель привык к какому-то условному, несуществующему миру. Так сказать, в кино, которое является результатом его собственных интересов и вкусов. Те режиссеры, которых я назвал, они всегда сопротивлялись, в общем-то, тотальному воздействию вкуса зрителей. Это не потому, чтобы быть непонятным для зрителей, а для того, чтобы подслушать и высказать самое сокровенное, что есть внутри у тех, кого мы называем кинозрителем. И вот вы говорили о доме, спрашивая, какое он имел отношение к дому. Дом для него был очень важен. И, как вы видели, в каждом его фильме везде он снимает наш дом. Интерьер, обстановку, ту одухотворенность внутреннюю, которая царит в нашем доме. И, ну, конечно, нельзя смотреть буквально, все-таки это художественное произведение, и он наделяет свои образы другими характерами, другими действующими лицами, чем мы сами. Но все равно в каждой его картине присутствует его личная жизнь, его личный дом, о котором мы, кстати говоря, очень страдали отсутствием этого дома в течение 5 лет, когда находились здесь, на Западе. Это наш первый дом, такой деревенский, который он очень любил, который помогал ему жить, которым он работал очень легко и дышал. Он часто пишет в дневниках своих об этом доме. Он рисовал рисунки нашего дома, сам проектировал. И он пишет, что я побыл здесь 3 дня, но мне кажется, что я сбросил с себя годы жизни, настолько мне стало легко и светло на душе, и что теперь я готов работать, работать и работать. Ну где она, работа? А как мы этот дом нашли с Андреем? Он рассказал в жертвоприношении. Это действительно все было так, как он сказал, что рассказал своему сыну. Нашему сыну Андрюшке, что он имеет прообраз нашего младшего сына. Однажды мы с ним ходили за грибами в лес и заблудились.
Была сумрачная погода, моросил дождь. Небо было серое, состояние было удивительное. Och så började det regna, ett sånt där kallt, otäckt duggregn. Vi kom till kröken där borta där den där torra gamla tallen stod. Just då tittade solen fram. Det slutade regna och det kom ett sånt ljus över det här stället. Och då såg vi det. Plötsligt blev jag så ledsen att det inte var jag. Det vill säga inte jag och din mor som bodde i det här huset under tallarna alldeles vid havet. Tycker du om ditt hus? Pojken min. Cinema is the one art form where the author can see himself as the creator of an unconditional reality, quite literally of his own world. In cinema, man's innate drive to self-assertion finds one of its fullest and most direct means of realization. A film is an emotional reality, and that is how the audience receives it, as a second reality. The artist's inspiration is born somewhere in the deepest recesses of his being. It cannot be dictated by external business considerations. It is bound to be related to his psyche and his conscience. It springs from the totality of his worldview. Очень часто Андрей отвечал на вопросы многочисленных зрителей. Очень многие критики разбирали его сны как-то особенно, ища за этим какой-то символизм его работ. Это все абсолютно неправда, то есть это ошибочно. Андрей относился ко снам как просто к физическому действию организма. Просто он очень интересовался с нами. Часто именно свои сны, которые он видел сам, что с ним происходило, он вставлял в свои работы. В частности, вот в последней работе «Сукрифичио» он использовал свой сон, когда Эрланд лежит на раскладушке с руками как мертвый, и с ним рядом сидит Мария. Андрей видел сон в 78-м году, когда мы жили еще в Москве. Ну, жизнь наша была там довольно сложной. Спали мы с ним тогда на раскладушках, поэтому, видимо, и привиделся ему сон, что он спит на раскладушке. Что он мертвый, и я сижу рядом с ним, как он рассказывал, с окаменевшим лицом, по которому текут слезы, и видит мое страдание. А он на все на это где-то с потолка, с высоты смотрит. И он рассказывал по ощущению, что мне было очень легко, но необыкновенно грустно и тяжело за страдания вот людей, которые потеряли его. И очень грустно, что он тоже расстается с этой жизнью. И пробуждение, он сказал, было для него не так уж безрадостно. И этот сон я увидела, то, что вот он сделал в «Сукрифичио». Кстати, он написал о снах в своем дневнике, который был написан очень давно. Это было 26 января 1978 года. Вот что он писал. Сейчас одену очки, плохо вижу. Сны делятся на два типа. Первый, в который человек, созерцающий сон, управляет событиями сна, как по волшебству. Он хозяин всего, что происходит и еще произойдет. Он демиург. Ко второй, в котором тот, которому снится, не способен управлять,
пассивен и страдает от насилия и неспособности защититься от него. Все, что происходит с ним, это то, что так нежелательно, ужасно и мучительно. The director's task is to recreate life, its movement, its contradictions, its dynamic and conflicts. It is his duty to reveal every iota of the truth he has seen, even if not everyone finds that truth acceptable. Of course, an artist can lose his way, but even his mistakes are interesting, provided they are sincere. For they represent the reality of his inner life, of the peregrinations and struggle into which the external world has thrown him. Pojken min. Ощущаю незащищенность человека очень, и свою в том числе, его слабость перед лицом мира, природы, особенно перед лицом враждебно настроенного человека. И мне кажется, это самое страшное. Самое страшное, что может быть, это столкновение с человеческим насилием, то есть со злом, который несет в себе человек. Это, мне кажется, самое страшное. Они должны вот тут бежать навстречу друг другу. Причем мы видим кадр вот прямо до... Прямо под этим. Вот этот камень мы видим. Значит, они спускаются все бегут по лестнице вниз. Часть из них должна остаться вот здесь, в этом районе. En del av dem ska stanna här någonstans i det här området. Перед лестницей. Framför trappan. Перед лестницей. А часть уйти в этот самый... Och andra delen in i tunneln. Alltså halva... Половина. Oskar, tar du glasögonen så att inte de blir språndes? Åh, ja, tjusigt. Tar vi klockan där, men det gör väl inte så mycket. Vi är bara tvätta av mig lite. Men den kan du ha här, kan du ta på dig den sen. Men smycken och sånt om du kan ta undan lite grann. Ja, du kan få en annan skjorta av mig. Den är lite fräsch. Нет, я вот вижу, так сказать, я вот вижу с этими белыми всякими пятнами. Нам хорошо бы иметь черные одежды просто. Bara ser med all det där ljusa fläckar, det vore bra om vi hade något svart. Ja, det var mörkt. Ja, värsta är att det är mörkt och ljust, va, Andrej? Det är väldigt mycket beige och ljust och vissa mörka, men då kan vi ta fram... Vi tar fram de mörka som finns, då. Så får vi liksom blanda dem sen. Eller hur? Okej. Ты же понимаешь, я же вижу, что в силу того, что много белого, надо уже какие-то черные грязь. Пластик черный. Вот сюда, конечно, вот сюда как раз было бы хорошо, наверное, темное. Если бы черная такая висела, было бы, конечно, лучше. Свет на светлом доме. Det är väl lycklig nu när det är en massa skit på gatan. Jag tror alltså att det är kyssligt när jag ser drängen brasa ut. Vad är det Flytta på er! Ta den bilden! Причем вот так ее надо положить, смотри. Så här ska ni lägga det. Вот так положить.
лицо. Окном вот этим крышей вот так на бок. Ага, med taket så här, du vet. На бок. По сидам. Крышей туда? Ja. Taket ska vara dit. А ногами сюда. Fötterna eller hjulet. Där. Ja, okay. Чтобы. Men vi måste lägga den så att bilar kan åka förbi. Смотри, смотри. Чтобы посмотреть, чтобы она по центру была. А ты скажи, вы имеете? Вот так. Vera! Что это? Вилбюрехады. Есть маленькая проблемка. Смотри, Све. Значит, этот уровень... Den här nivån. Нам нужен для того, чтобы иметь здесь после зеркала голову мальчика. Den чтобы он мог спрятаться liksom, туда. Behövs för spegel och för pojken. Pojken skulle ligga här och han ska gömma sig liksom. Здесь еще будет зеркало. Här blir spegel också. Настолько. Så här, hit. Если здесь зеркало, значит, нам нужно, чтобы spegel, камера была здесь. Så måste kameran vara där. Значит, Свен, теперь здесь будет из-под этой, из-под простыни, Her. Будет течь кровь. Ринер блюд. И ты в какой-то момент можешь на нее перевести фокус. Ага, ты can фокусера или как это? Для того, чтобы перейти, и будет легче перейти на руку, а потом на... Sen ser du handen och sen pojken. Si, si. Ja, då får vi ändra på det. Så att vi går inte upp på skärpan på oändligt. Utan när vi kommer in i spegeln så går vi på blodet och sen så går vi. It is a mistake to talk about the artist looking for his subject. In fact, the subject grows within him like a fruit and begins to demand expression. It is like childbirth. The poet has nothing to be proud of. He is not master of the situation, but a servant. Creative work is his only possible form of existence, and his every work is like a deed he has no power to annul. For him to be aware that a sequence of such deeds is due and right, that it lies in the very nature of things, he has to have faith in the idea. For only faith interlocks the system of images, for which, read, system of life. От фильмов, которые я делаю. Для меня картины всегда были частью моей жизни вообще. Для того, чтобы сделать какую-то картину, мне приходилось всегда делать какой-то выбор жизненно необходимый, жизненно важный. То есть я знаю, что есть многие, кто умеют отделить свою жизнь от фильмов. Я знаю многих, которые в жизни... делают одно, в своих фильмах они говорят совершенно о другом, выдвигают какие-то другие идеи, высказывают другие новые совершенно идеи. То есть каким-то образом у них уживается их совесть с теми мыслями, которые они выражают в своих фильмах. Я как-то не умел никогда этого. И для меня кино это не профессия, это моя жизнь. И каждый фильм для меня это поступок. Okej? Okej. Det är samma sak. Kamera. Ultimately,
Artists work at their professions not for the sake of telling someone about something, but as an assertion of their will to serve people. I am staggered by artists who assume that they freely create themselves, that it is actually possible to do so, for it is the lot of the artist to accept that he is created by his time and the people amongst whom he lives. As Pasternak put it, keep awake. Keep awake, artist. Do not give in to sleep. You are eternity's hostage and prisoner of time. Мне кажется, что для того, чтобы строить любую концепцию, в частности, взгляд на искусство, следует прежде всего ответить на другой вопрос, гораздо более важный, общий. Вообще, зачем человек живет, в чем смысл человеческого существования? Использовать наше пребывание здесь, на Земле, для того, чтобы духовно возвыситься. Это означает, что искусство должно наше служить, так сказать, для этого. Если бы, скажем, я избрал другой принцип и смысл жизни для себя, очевидно, и искусство для меня выглядело бы в другом смысле, и я бы должен был изобрести что-то другое. Не знаю, была такая точка зрения, что искусство таким же образом познавательно, как и вся остальная человеческая интеллектуальная и духовная деятельность на планете. Я вообще не слишком верю в возможность познания. Знание нас все более и более отвлекает от главной цели, от главной мысли по поводу нашего знания о мире. То есть чем больше мы знаем, тем меньше мы знаем о нем, потому что мы углубляемся и тем самым лишаемся возможности глядеть широко на то, что мы называем жизнью и миром. Искусство служит человеку для того, чтобы помочь ему, так сказать, духовно воспарить, возвыситься над самим собой, используя то, что мы называем свободой воли. Жертвоприношение, сценарий жертвоприношения, был из двух замыслов составлен. Ведьмы и жертвы, которые еще были в Москве. И тот и другой замысел возникли еще в Москве, Андрея. И, кстати говоря, вот он пишет здесь по поводу того, что надо составить план жертвоприношения. Может быть, стоит соединить два замысла, и ведьмы, и жертвоприношения, взяв все лучшее из того и другого. Правда, тогда будет длинно. А меня подмывает сделать короткий фильм, наконец. 1:40, 1:50. Совсем уж сжато и сухо в смысле драматургии. Но, как видите, фильм у нас не получился коротким. И дальше еще, если он пишет просто первые свои наброски, первые свои размышления уже о жертвоприношении в Сан-Григорио в Италии, где писал он сценарий в феврале 1983 года. Это первые его опусы. «Ведьма», то есть жертвоприношение. Сын, которому запрещено говорить. Он только что перенес операцию на связках. Произносит в конце что-то очень важное в защиту отца. Традиция, в скобках. И смыкаясь с революционностью глупой молодежи, то есть одухотворяет требования революционной связью с традицией. Дает пищу ей, но новую. Отказ от насилия, возвращение к корням, гармония, единство, но вопреки эволюционной идее, а за единство и истинную гармонию и ее понимание. Новое сознание, отказ от мусора чужих впечатлений, поиск своего пути. Георетический, то есть священный характер поэзии обусловлен убежденностью, что человек тверже всего остального в мире. Душевный строй поэта располагает к катастрофе. Поэтическая культура возникает из стремления предотвратить катастрофу. Это его размышления, это его первый опус. Тут очень много он пишет о сценарии, о жертвоприношении. Надо сказать, что сценарий он написал очень быстро, в течение 3 недель. Но сюда не вошли
полностью эти две его, два этих два его замысла, два сценария «Ведьмы» и «Жертвоприношение». Здесь частично вошло. И те сценарии, которые он написал в Москве, и «Ведьмы», и «Жертвоприношение», то есть «Жертва», а не «Жертвоприношение», можно просто сделать отдельными фильмами, независимо от уже поставленного. Мы без команды, Честер. Ну что, снимаем же? Окей, vi tar sen då. Окей. Окей. Vi är klara att ta. Vi tar i sol. We are ready to take. We make it in sunshine. Все готовы? Everybody's ready here. Давайте. Все готовы? Alla är färdiga. Ja. Давайте зажигайте. Tänd. Tänd. И сразу убегает. Tänd och försvinn. Там ничего не горит. Нет, ничего, я не вижу, ни огня никакого. Очень долго. Troppo lungo, basta. Bene, bene. Good. Больше огня. Mera eld. Erland! Erland! Family! Det är också signalen för dem att göra... Jo, men family är också signalen för dem att göra... Susan! Susan! Alvaro! Trädet! Дерево, дерево! Shit. The tree! And the car. Макина! The car! Car! Машина, где машина? The car! Car! Facciamo così, facciamo così, ok, così! È bravo! Больше огня немножко, пью! Мера, молит пятно! Газы! Камеран! Камера! Аспета, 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 аспета! Вента, Гудрун, вента! Стой квар, Гудрун! Стой! Куда он поехал, еби его мать, а? Идиот он! Амбулансен тилбака! Aspetta! Ambulansen, vem är Anna? Vänta! Поджигай машину! Han vill tänd bilen! Burn the car! Burn, ja! Ну так давайте, давайте машину! Я gör det! Bilden när Erland springer över dit. Когда Эрланд бежит туда. Finns inte med. Вот этот нет, этого куска, когда Эрланд туда бежит. Его нету? Finns det inte. Nej, för den kameran gick sönder. Да, когда камера поломалась там тогда. Ой. Так чего ж ты сейчас-то не сказал? Я варфу сору инте ну, хан кунде спринга ну. Так. Так, так. No, I don't think we can edit this together. Какие мы молодцы.
они сейчас там где занимаются. Чем занимаются? Они разговаривают там больше. А нам нужно еще вот это все будет. Я меньше всего ожидал, что это будет именно из-за камеры, из-за батареи. Но для него это было большой трагедией. Потому что этой сценой он начинал, как ни странно, свой сценарий. Эта сцена была его кульминацией того состояния героя. И сам весь фильм пришел к финалу жертвоприношения. Это была самая центральная и главная сцена. И она не получилась. Ну, какое у него может быть состояние? Он страшно переживал. Он позвонил мне абсолютно убитым голосом, трагичным, и сказал, чтобы я немедленно приезжала. Хотя у меня были дела, которые связаны были с нашим домом, с работой, с комитетами по освобождению и воссоединению семьи. Но он сказал, чтобы я немедленно все бросала и приезжала, потому что ему очень плохо. И как раз я приехала на Готланд в период, когда шли дебаты по поводу того, переснимать или не переснимать. Он страшно переживал. Он был очень расстроен, что люди не понимают, что есть даже его коллеги, которые, зная о том, что сцена не удалась, думают о том, что ее можно как-то смонтировать кусками. Но он сказал, что если не будет этой сцены, то не будет фильма. И так бы, видимо, оно и было. И поскольку он никогда не шел ни на какой компромисс, ни в самом малом, ни в самом большом, и всегда добивался своего, вот здесь мне хочется сказать, может быть, это не к месту, все-таки, понимаете, он единственный был режиссер в советском кино, который делал только то, что он хотел. Он был абсолютно бескомпромиссный. И когда очень многие журналисты задают вопрос, а вот вы свой фильм Рублева там порезали, или вы сделали какие-то иные фильмы не так, как бы вам хотелось, я могу сказать абсолютно точно, потому что присутствовала на монтаже всех его фильмов и работала с ним, что он никогда не шел на компромисс ни на один кадр. Он делал только то, что он хотел. И здесь то же самое. Ну, ему удалось, как вы знаете, что это поняли и пошли навстречу, пересняли сцену пожара. И мне кажется, что это получилось замечательно. In a few days' time, an exact copy of the burnt-down house had been erected. All in a few days, which was close to a miracle. And also a proof of what people are capable of accomplishing when they believe in something. And not just people. But producers, that is super people as well. Вы видите, что вы снимете сегодня. Все будет в порядке. Ах, нет, я уже вижу, что... Слава Богу, что ветер не туда. Я talar om precis hur du ska göra. Kerstin, är vi klara? Är ni klara, Kai? Börjar närma sig, men de ska hälla bensin i bilen också. Vad så? De ska hälla bensin i bilen. Janne! Ska jag ropa till honom? Minus 11. Minus 11! Everybody ready? Okej. Okay. El. El. Jag har fortfarande 11 minuter. Ja. Action. Action. Vad
Varför frågor? Lägg av med elden. Är det Benny? Är det Benny? Är det bra för dig, Danne? Even during the reshooting of this scene, the indescribable tension did not let go of its grip on us until the two cameras were turned off, one camera by the assistant cameraman, the other by the hands of Sven Nykvist, the brilliant master of light, hands that trembled with fear. And only then was there a real release. Most of us wept, like children. We fell into each other's arms, and I felt how closely, with what strong bonds, our group was held together. Anche fuoco era naturalissimo. È giusto, certamente. È veramente stupendo questo. Thank you. Thank you. Камера предательница, я ее не люблю. Камеран фуредшкан, я только не томдай. Давай ее утопим в море. А? Ли. Та-дам! Я по-русски, да и феминин. Камера, да и хун. Как в Исландии... Нет, как в Исландии неверных жен бросали в воду. Утругна квиннена кастадес ини ватнет. Со каста ви дехэ. Fast Gudrun postor, почему ты все заулыбались? Почему ты все заулыбались? О, ну лерни алигупа. Все представили себе мир без женщин. Ja, alla tänkte sig en sån där värld utan kvinnor. Då skulle du gråta. Да, говорит, тогда бы ты плакал. Grazie, grazie. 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 Я вас поздравляю с последним съемочным. Агури. Опа, на по-моему. Смерти не существует. Не знаю. Один раз мне приснилось, что я умер. Это было как-то очень похоже на правду. И я почувствовал такое освобождение, такую легкость, такую свободу невероятную, что именно, очевидно, вот эти ощущения вот этой свободы и легкости как раз и дало мне
впечатление, что я умер. То есть освободился от всех связей с этим миром. Во всяком случае, я не верю в смерть, никакой смерти не существует. Существует только страдания и боль. И часто человек путает эти два понятия, смерть и страдания, на мой взгляд. Не знаю. Может быть, когда я столкнусь впрямую с этим, мне станет страшно, и я уже буду рассуждать иначе. Трудно сказать. Ты pensi di essere immortale? Sì. Questo è sicuro. Но в жертве герой, философ, в день своего рождения узнает от своего друга доктора о том, что он смертельно болен раком. И по совету полусумасшедшего Отто уходит к ведьме, которая его исцеляет. Как я вам уже говорила в начале нашего разговора, личное и творчество Андрея фатально переплеталось. И даже Андрей, уже будучи очень тяжело болен раком, сказал, что достаточно испытывать судьбу, пора переходить на новый путь творчества. К сожалению, не успел. Да, да, да. От телевидения? Да, от врача. То есть я даже думал одно время, что а почему нам нужно этого бояться, понимаешь? Что много черно-белого. Вот надо подумать. Понимаешь, если бы у нас было много разных объектов, тогда да, тогда было бы жалко, может, какие-то куски. А у нас это существо. Все одно и то же почти. Поэтому у нас мы всегда имеем этот объект и в цвете, и в черно-белом. И утром, и вечером, и днем. Это может быть очень хорошо. То есть у нас один и тот же объект будет в разных состояниях. То есть однообразие, так сказать, мест действия, но зато разнообразие. Drömmarna, de kan vi ju göra väldigt kontrastrika. Ja. Det kan vi göra hur kontrastrikt. Нет вот такого, может быть, очень математически правильных соотношений между тенями. Нету. Ну, есть такое, понимаешь, состояние. Атмосфера потрясающая. Я тебе объясню, почему. Потому что все-таки, когда много цвета, все-таки сама пленка накладывает свое, в общем, вот такое, как тебе сказать, ну, как бы свое свойство на все, на, и на свет даже. Våra förbindelser kan brytas vilket ögonblick som helst. When they passed the dry tree which he and his son had planted yesterday at the edge of the cliff, Alexander saw a little man. He was walking along the road with difficulty, dragging a great heavy bucket of water that was much too big for him. When the ambulance came up alongside him, he stopped, put the bucket down on the ground, and then followed the car with his eyes.
Alexander moved away from the window so that his son would not see him. The ambulance passed by and, raising the dust along the white road, disappeared around the bend. Little man wiped the sweat with his shirt tail, lifted up the bucket with difficulty, and set off for his tree. There he stopped, dragged the bucket right up to the stalk, and tilted it. The hot, cracked ground greedily swallowed the water. He did not know how much water he would have to pour on the dry snag of the tree, but he was determined not to lose one single day and would carry water there until the tree started to bloom, because his father had told him that the tree would begin to bloom.